Это во время войны кто жили? Да. А еще старшая сестра есть. Да еще ребусик. Она спросит про военные годы. Как вам жилось? Хорошо очень. В 10 годов в колхозе работали, колоски собирали. Вот. А мы, молодые, не знаем об этом. Да. Поэтому И знать не хочет никто. хотим. Скажешь, никто не хочет разговаривать. А мы, говорит, вас посылали, а мы, говорит, что? И что теперь скажи? Так что хорошо же нам жилось. День Потому недели. что День на недели. наших горбах, и вот сейчас мы живем, это все наши горбы. Да. Так что Это все наши горбы. очень хорошо. Это Стишкин, наверное. Это Юля. Юлия Ивановна, это Юлия Ивановна. Это Юля Богачева. Ну, Пришла проведать вас. в А гости к Свет вам. моя подруга из города. Вот она, Свет, будет с тобой разговаривать. А это Юля. Не боись никого. Ника, иди, я с вами буду разговаривать. Ты не бойся никого. Я за все отвечу. Как бабуль-то вас зовут? Мария Мария, а по батюшке? Павловна. Мария Павловна, а вы где родились-то? Чё? Родились где? В Пупках. В Пупках? Да. В Пупках. И жила в Пупках. И замуж выходила в Пупках. И на войну пошла из Пупок. И с войны пришла. Это На вы, Туда получается, на фронте были? Я даже не знал. Нет, я на фронте не была. Ну, трудовом, наверное, да? Да, мы На на заводе трудовом работали. фронте. На окопах работали. Окоп копали. Да, у нас документ есть. У меня 4 этих медалей. Все. Только А деньги не получаешь ты? не за А почему? Труженица тыла. Ой, Да должна получать. Юль, не знаю я ничего. А вы с какого года-то? С 25-го. 25-го. Мне уже много годов. Не смей говорить, ты моложе Лиски, живи. Ходишь так и ходи, что там еще надо? Чё Как вам пришлось-то, расскажите? А? Как пришлось вам? Как пришлось? Ну, в год войны. В год войны. Все, дочь, пришлось. И голод был, и холод был. На окопах. А на окопы вас куда угоняли? Мы с первого... Не в Орел? Нет, Скопин весь окопали. А потом угнали нас за Дон. Вот там. И долго вы там были? Долго были. Всего мы год-полтора, наверное, ездили. А потом нас дома, а потом нам повез. Я 8 класс кончила. И эту, как ее, 8 класс кончила. И нам повестки на трудовой фронт вроде, в Подольск. Вот, и в Подольске. В Подольске работала 4 года с половиной, почти 5. Вот. Там тоже окопы рыли? Нет, на военном заводе работали. А что за завод? Военную продукцию выпускали. Вот так-то. А что за продукция-то? Ну, там какие детали, там что, она... И детали, я не знаю, что там. Делать какие-нибудь железки. Вот. А потом в Скопин приехали? Ну, конечно, в Скопин. И тут мать жила. Мама, у нас тут пожар большой был. 14 домов сгорели, в том числе и мы. Все погорело. Мама одна была, бабушка была, ее мать. Ну, она, не знаю, сколько пожила. В 43-м году умерла, мама одна осталась. Была корова, была. Ну, все было. И я уехала с Подольска. Он мне до того надоел. Не хочу. Хотелось вам на родину, да? А? На родину хотелось. Ну, домой уехала. Домой. Да. Вот. Вот и все. У меня отец, он с мамой не жил, но он нас не бросал. С фронта пришел, и я как раз приехала вперед. Я приехала по ноге. У меня рожа была очень большая. Вот. Дом сидел. И он приехал. Вот. Но он не один. Тут начальник милиции с ним служил, и приехали вместе. Ой, девки, я более не могу со вами стоять. Приехали вместе, и они мне послали документ туда. И
Может, присядьте? Ничего, мои документы не вышли. Вышли документы, ну, сколько я работала, как работала, и что, все. Вот. А вы где трудились? Где работали? И где я работала? В колхозе? В колхозе тут, наверное, они не работают. Нет, я приехала, год сидела без документов. Отец приехал, все тут сделал, документ, все. Ну и я это в Коготково. Это, На паровозе? Нет, она в городку работала там. стрелочницей работала. Стрелочной. 4 года, а потом дежурным работала. Чистили. Вот, и 38 годов отработала. Вот домой приехала. Вот и все вам. Вся вам сказка. И всю жизнь работал, да? Да вы могли бы много рассказать, просто тяжело вам. Ой, тяжело, дочь. У меня ноги обои не могут долго стоять. Так что... Ну вот так вот передвигаетесь. А сестра помладше вас тоже вместе с вами Младше. трудилась? Она помладшей на 5 годов. Она коз теряли, обои одна теряла, коз держали, а сейчас уж у них ничего. Ну тяжело вам, наверное, пришлось, да? Тяжело пришлось в жизни. Ну как, дочь? Ну, в молодости вроде ничего так. На моем возрасте война. Да. То с тем. Хоть они и небольшие были войны, Да. а все равно война. Вот так. А это 4 года с половиной воевали. Все было. И хорошее, и плохое. Из голода, и травы ели, ой, не хочу вспоминать. А сейчас вот все никудышни стали. Сейчас это только жить. Да год вон какие. Вот так-то. Мария Павловна, до свидания. До свидания. Берегите друг друга. И живите дружно. Дай Бог здоровья вам. С Богом оставайтесь. Спасибо, девочки. Пошел. До свидания. До свидания. До свидания. Юлия Ивановна, входите. Немножко пообщались. Ага. Это хлопнуть дверь. Угу. Все, бабуль, до свидания. До свидания. До свидания.